Мультяшный кот выглядит как высокое антропоморфное мультяшное черное кошачье существо со стройным телом и белыми глазами-бусинками со зрачками, которые предположительно могут иногда расширяться. А также у него серый нос. Его перчатки белые и очень похожи на перчатки типичного мультяшного персонажа 30-х годов с тремя черными линиями на каждой перчатке и окровавленными зубами, прикрепленными под набором красных окровавленных десен. У существа, похоже, нет ступней, вместо этого у него есть острые ноги. Руки непропорционально длинные, и хотя его размер варьируется, высота мультяшный кот может достигать высоты двухэтажного дома.